Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы будем лечиться. Одна наша хорошая знакомая посоветовала нам рецепт от кашля, который, по ее словам, ей всегда помогает. Вот и мы решили попробовать и с вами поделиться. Если у вас или вашего ребенка заболело горло, делайте вот что. Возьмите обычную красную свеклу. Хорошо вымойте, можно снять кожуру. Я этого не делал. Затем натираем свеклу на мелкой терке и помещаем ее в посуду, которую можно плотно закрыть. Заливаем массу кипятком в пропорции 1 к 1 и закрываем. Настаиваем от 6 часов. Полученным настоем можно полоскать горло каждые 2 часа. Если вы хотите усилить действие настоя, тогда добавьте в него 1 столовую ложку 6% уксуса. Ну а теперь пора лечиться. Используйте этот рецепт и будьте здоровы! Ставьте лайки, пишите свои рецепты в комментариях. До новых встреч, друзья! Пока-пока! Друзья, обязательно подписывайтесь на наш канал, нажав на красную кнопку под видео «Подписаться». И не забывайте нажать на колокольчик, чтобы быть в курсе всех наших новых видео. До скорого!